А что же с сокровищами Януковича, которые для музейщиков ценности не представляют, но тоже стоят миллионы? Кто и как их охраняет? Комендант Межигорье успокаивает все на месте. Охорона забезпечивается тремя службами охраны. Это национальная гвардия, спецмилиция и самооборона. От блеска золота и Сваровский, голова идет кругом. Майна тут на миллиар, миллиард долларов. Янукович хоть и успел отсюда вывести все самое ценное, но тут все равно есть на что посмотреть. Рояль, как у Каддафи, шарманка за полмиллиона евро. А сколько тут подарков. Президент от Обамы, самый скромный из всего надаренного. від разных, и от нынешних, и от Яценюка есть картина. В первые дни он сюда зашел, потому что он пробежал быстро, все это. але была на меня картина, Яка була скручена, на мою думку, їх хотіли звідси викрасти. Напевно, він зайшов і показав, щоб вони йому якось ті харя її винесли. Вона видрана з рами, яку він подарив Януковичу. Все два роки після революції достоинства і в Міжиґор'я хочуть щось украсть. Некоторих навіть ловять. Тільки проблема стоїть в тому, що з ними далі робити. Хто позивач? Держава, держава теж не може подавити. Віктор Федорович, Віктор Федорович теж не може. Такие трохи коллапс. Пытались украсть ценности из музея. Не вышло. Но нет гарантии, что в следующий раз не получится. Да и в стране до сих пор толком никто не может сказать, что же творится в хранилищах музеев и библиотек. После кражи апостола из библиотеки Вернадского премьер дал отмашку пересчитать ценности и отчитаться, что же у нас еще есть, а что давно уже уплыло в частные руки. Елена Механик, Наталья Неделька, Геннадий Никеенко, Евгений Каминский. Подробности недели телеканал Интер.